Добрый день, мои хорошие! Вы на канале Светланы Лосевой, и это канал Вязания. В сегодняшнем видео у меня будет два кардигана, очень красивых, очень похожих конструктивно, но один будет плотными узорами, рельефными, а второй ажурным, красивым, очень-очень тоже стильным узором, который несложно вяжется. Итак, смотрим. Я хочу предложить вам связать кардиган в стиле оверсайз, который можно связать спицами. Очень удобная, интересная модель с рельефными узорами, плотной вязкой. Я нарисовала схемы для данной модели. Здесь у нас будет две схемы. Очень симпатичный вариант, я считаю, несложно вяжется. И мы с вами сегодня проанализируем особенности данной модели. Хочу поговорить более детально теперь по этой модели. Давайте посмотрим. У нас кардиган свободного кроя средней длины с вертикальным рельефным узором, который вяжется на фоне узора путанка. Очень хорошо здесь видно. Причем узор путанка — это когда у нас, значит, первый ряд, 4 ряда в высоту у нас идет раппорт. Первый ряд у нас идет лицевая, изнаночная. Второй ряд у нас повторяется, то есть изнаночный ряд, как смотрят петли, мы вяжем. Третий ряд мы меняем местами. Там, где была лицевая, над ней вяжем изнаночную. Там, где была изнаночная, над ней вяжем лицевую. Да? И в четвертом ряду, также, как смотрят петли, вяжем, повторяем. А затем все повторяется с первого ряда. Вот такая путанка у нас. Далее, значит, у нас какая особенность? Цельновязанная планка, как вы видите. Причем планочка у нас вяжется, чередуется два ряда. У нас есть изнаночная гладь. Сейчас приближу картиночку вам. Смотрите. Два ряда изнаночной глади, два ряда лицевой глади. И вот это все чередуется. Красиво смотрится. Так, далее. Обращаем внимание также, значит, как отделана планка. Меня интересует прежде всего вот эта вот полоса выделения, когда у нас узор основной отделяется от планки выделительной лицевой петлей. Очень красиво вяжется. Да? Обратите внимание, что утолщенный край идет у нас у планки. С этого края у меня есть видео, я в своих рекомендациях часто говорю и показываю, когда вяжем кардиганы, как сделать эту утолщенную планочку. Ссылку я оставлю под видео. Кого интересует именно этот момент, можете посмотреть утолщенную планку, как ее вязать. Нет ничего сложного. И в сочетании вот этой разделительной лицевой и утолщенной планки будет супер красиво, эффектно смотреться. Остановим свой взгляд на узоры, рассмотрим узоры. Ну, смотрим по полочкам. У нас здесь, очевидно, используется один узор, наше сердце, в окружении жгутов. То есть схему, которую я вам покажу чуть позже, первая схема. И рукава у нас этим же узором отделаны. И все это с использованием путанки, узора путанки, на фоне путанки. Теперь, что касается, давайте посмотрим спинки. У спинки здесь уже используется два вида узора. То есть у нас по центру идет сердечко нашим в окружении жгутов и идет рельефный ромб. Схема тоже отдельно. Здесь вот так. Взаимное расположение узоров. Красивая очень модель. Сейчас давайте посмотрим с вами внимательно схему. Я расскажу про условные обозначения. Итак, вот у нас с вами схема сердца нашего рельефного. Смотрите, в окружении жгута. Вот один жгут я справа нарисовала. Жгут у нас составляет 6 петель в ширину раппорт и 10 рядов в высоту раппорт. Дальше идет повтор. Рельефное сердце у нас вяжется на 25 петлях в ширину и 16 рядов в высоту. Ну, здесь, в принципе, условное обозначение очень понятное. Горизонтальная черта
это изнаночная петля, вертикальная черта, лицевая петля. Вот этот знак – это перекрещиваем 6 петель направо. Вот этот знак перекрещиваем 4 петли налево. Вот этот знак перекрещиваем 4 петли направо. Ну и, в общем-то, собственно, вот и все знаки. Делайте скрин, девочки, схемы, она вам понадобится для работы. Вторая схема у нас с вами этот рельефный ромб. 14 петель у него ширина я нарисовала раппорта и 18 рядов высота раппорта. Условные обозначения, собственно, те же самые. Единственное только, ну вот это перекрещивание. 4 петли лицевые мы перекрещиваем налево. Вот, а эти все остальные то же самое. Так, и выкройку, которую я хотела бы вам порекомендовать. Выкройка у нас свободная, очень крой, очень свободный. Здесь показаны размеры, собственно, здесь не могу даже дать рекомендации. Кто-то хочет, чтобы по фигуре сидела, кто-то хочет, чтобы была очень свободная, как у оригинала. Поэтому здесь ширину, высоту на любителя. Совершенно. Кто-то хочет укороченный вариант, кто-то будет хотеть удлиненный. У нас вот средние длинные изделия на модели показано. Ну вот используйте эту выкройку, длину рукава, длину изделия, ширину изделия корректируйте под себя. Как сделать расчеты, бесплатный видеопроект у меня есть под нашим вот этим видео будет ссылка на этот проект. Абсолютно бесплатно я рассказываю, как быстро и легко можно посчитать петли и ряды для своего изделия. Ну а уж взаимное расположение узоров здесь вам, наверное, лучше будет самим посидеть, потрудиться, в зависимости от размера составить. Но здесь не составит сложности. Здесь вот по центру рукава, да, по центру спинки идет узор. В принципе, взаимное расположение несложное и можно сориентироваться. Так, мои дорогие, давайте теперь про вторую модель поговорим. Вторая модель, которую я хотела бы вам предложить, это очаровательная, нежная модель жакета, схемы которой я буду сегодня вам показывать, рисовать. Мы посмотрим поподробнее, как располагаются узоры и как его вязать, этот жакет. Собственно, он очень конструктивно похож на нашу первую модель, которую мы с вами обсудили. Поэтому, я думаю, по стилистике они приблизительно одинаковые, мои дорогие. Давайте внимательно посмотрим. Также схемы я нарисовала, тоже их будет 2. Мы будем с вами по ним работать. У нас здесь узоры идут ажурные. Также используется как изнаночная гладь, так и путанка. Только путанка здесь, девочки, будет несколько другая. Смотрите, ажурный узор у нас располагается только по полочкам и рукавам. А спиночка у нас вяжется узором путанка. Вот. Причем путанка не та, которая была в предыдущей модели, где 4 ряда в высоту. Здесь вот всего 2 ряда в высоту. Этот узорчик идет у нас путанка. И вяжется, чередуясь лицевая и изнаночная, а во втором ряду меняется наоборот. Над изнаночной вяжется лицевая, над лицевой изнаночная. И так идет, путается вот это полотно. То есть спиночка у нас идет плотным узором, а ажур располагается исключительно по переду. Вот перед вами 2 варианта, то есть спинка, перед. Пожалуйста, кардиганчик. Планочка у нас здесь вяжется после того, как все изделия связаны, сшиты, вывязывается планочка, то есть это не цельновязанная. Далее свободный крой, собственно, такой же, можем использовать выкройку такую же. Теперь давайте, что касается узоров. 2 схемы будет использоваться. Первая схемочка у нас это ажурный ромб, и вторая схема это павлиний, вот этот хвост, распространенный довольно-таки узор. Обращаю внимание, что идет у нас первая от планки ажурный ромб, затем идет павлиний перо, павлиний хвост.
Так, и по рукаву у нас тоже идет ажурный ромб, причем здесь еще используется такая красивая ажурная дорожка. Давайте по схемам посмотрим. Итак, первая схема – это ажурный ромб в сочетании с ажурной дорожкой, видите, да? Условное обозначение очень понятное, вот здесь я наверху написала. На схеме у нас 20 рядов в высоту, затем повтор идет. Ширину даже не стала считать, поскольку здесь с ажурной дорожкой объединено. Сами посчитайте, про условное обозначение написано все, и все-таки продиктует. Равнобедренный треугольник, 3 вместе лицевой, круг – это накид, горизонтальная черта изнаночная, вертикальная черта лицевая. Вот эти треугольники зачеркнутые, такие темненькие, 2 вместе изнаночной, а просто светлые треугольники 2 вместе лицевой петлей в соответствии с наклоном вправо-влево. Вот такие условные обозначения. И узор павлиний хвост, перед вами схема. 10 рядов в высоту раппорт составляет, условное обозначение те же самые. Ширина перед вами, считать не стала. Вот эту выкройку я рекомендую вам использовать, девочки, как и в предыдущей модели, она же самая подойдет идеально. Про расчеты я уже тоже сказала, есть бесплатный видеопроект. У кого будут трудности, можете обратиться к моему видеопроекту обучающему, где я рассказываю, как считать петли и ряды. Ну, на этом я хочу завершить сегодняшний видеообзор. Надеюсь, что модели вам понравились. Модели действительно достойные, красивые. И я желаю вам удачи. До новых встреч!